привет! Сегодня вот разбортовываю колеса трактора телеги. И колеса все дырявые, все порванные. Вот сейчас с трех будем собирать какое-нибудь одно более-менее поцелее, которое. Эти колеса, наверное, старше меня, еще из Советского Союза. Это с кольцом. Кольцо я уже выдернул. Диск с другой стороны оторвать осталось. Ну а здесь на болтиках 2,5. Смотрите, в глаза кто такие диски придумал. Вообще вот так вот на стопорных кольцах не сделать. Нет. Не ищем легких путей, блядь. Сейчас этих 10 болтиков нужно каким-то образом открутить. Ни один не крутится. Вот с двух колес 2 болтика всего открутил. Вот они. Раз, два. Все. Потом еще эти 2 половинки выдрать оттуда надо. Вот. Это колесо у нас пробоина сбоку. Это колесо тоже пробоина сбоку. Но это совсем устало. Еще есть 4-е, я его даже трогать не стал. На него вообще смотреть страшно. В клочья поразлетелось и все. Разве что диск только взять оттуда можно. Вот такие вот дела. И одна новая резина такая стоит 5500. Сейчас весной вообще не вариант покупать. Вот. Будем что-нибудь делать.